Здравствуйте, дорогие зрители! Хочу вам показать, как стучит помпа. Вот сейчас она работает в нагрузку. Чтобы вы понимали, я там видео снимал про эти помпы. Вот в этой части, вот черная, там стоит подшипник передний. Голова отдельно, голова прикручивается к этой черной части. Вот. И получается, там уже в этой пластмассе вырабатывается гнездо подшипника, посадочное место. Появляется люфт, и он стучит об магниты. Получается, якорь вибрирует под нагрузкой. Когда он голову проворачивает, там же нагрузка, вы понимаете. И он ударяется по магнитам. Якорь. Вот это стук. Менять помпу, смазывать подшипник бесполезно. Это уже надо либо мотор менять, ну эту переднюю часть мы ее нигде не найдем. Чтобы с ней не трахаться, я просто поменяю сам электродвигатель, голову оставлю эту же. И сниму, приклею к этому видео, чтобы оно как бы в одном пошло. Ну все, спасибо. Сейчас я сделаю и покажу. Ну вот, продолжаю, зрители дорогие. Значит, поменял я сам мотор. Голова осталась старая. Поставил рейфл. Металлический тут, ну, хороший. Это хороший мотор. Это просто когда-то был Цептер. Я его переделал. Вон, бак еще Цептер. Колбы Цептер. Все там, клапана Цептер. Ну, неважно. Да, сейчас я его систему включу, подам воду, сейчас клапан включится, и вы услышите, как он работает. Сейчас отработает промывка. Там у меня стоит промывочный клапан автоматически. Сейчас он отобьет. Слышно, как вода журчит. Все. Вот. Вот помпа работает. Видите, как тихо. Без всяких стуков, грюков. Так что, хотя то помпа цептеровская родная. Я не знаю, сколько она отработала. Так, с виду красивенькая, все как новое, но в ней косяк. В самом моторе. Ну, как бы я решил поставить. Есть такой, поставлю такой мотор. Видите, тихонько работает. Она сейчас в нагрузке качает. В принципе, все, что я хотел вам показать. Причину стука. Лечится она легко заменой помпы, скажем. Ну все, спасибо за внимание. Жду комментариев. Вот сейчас слышно, как она тихо работает. Все, до свидания.